Это видео было выпущено эксклюзивно для моего телеграм-канала, но по некоторым причинам я выкладываю его и сюда. Подписчики ТГ первыми увидели это видео, и если ты хочешь так же, то заходи к нам, тут достаточно интересно. Всем привет, дорогие друзья, дорогие самперы. Вы смотрите второй эксклюзивный видос в этом телеграм-канале. Да, как вы заметили, по последним постам у меня неплохо так сгорело на новую графику Аризоны и на то, как аризоновские пропагандисты пытаются, очевидно по заказу своих хозяев, втюхать нужность и крутость этой Fortnite параши своей аудитории. Не знаю, буду ли я выпускать это видео на YouTube, но просто мне сейчас бы хотелось немного это пообсасывать, потому что это тема, которая меня действительно волнует, а еще она хотя бы немного меня отвлекает от всякого КРМП Mobile слопа, который я сейчас потребляю, делая обзор на все эти КРМП Mobile проекты. В общем, я опять сижу здесь с минимальным сценарием, основные мысли у меня выписаны в отдельном документе, поэтому за возможные затупы сразу приношу извинения. Камера, мотор, поехали. Приветики. На Playrock комиссия 0%. Стоп, киса, но это просто постная какая-то. Нам так денег никто не даст. Давайте по новой, с энергией. Поехали. Playrock — это тысячи товаров. Сотни игр и пополнение Steam. Хорош. Давай про безопасность. У нас есть звезды Нет, не эти звезды. и защита каждой сделки. Пополнение Steam с комиссией 0%. По промокоду на экране. Playrock. Здесь все, что нужно геймеру. Вот теперь снято. И давайте же начнем с самого свежего, что сейчас есть. Это высказывание новой графики от такого ютубера, как Данте. И он говорит, судя по посту в LiveSamp, да, мне впадлу заходить в его телеграм, он говорит следующее. Данте отметил, что стандартные здания из GTA San Andreas не сочетаются с кастомными объектами вроде башен Аризона или Мейсон Тауэр. Модели аниме-скинов тоже выглядят нелепо на стоковой карте. Дальше что-то идет про скрипты, это не очень важно. Также он ответил критикам, которые говорят, это уже не сам. По его мнению, проект давно перерос классический самп и аргументирует это тем, что на Аризоне есть кастомные аниме-скины и машины, ездящие по воде. Ютубер добавил, что низкий онлайн на самп РП связан с тем, что самп уже мало кому интересен, да. Вот так вот внезапно за что-то прилетело и самп РП. Давайте же разберем по тезисам этот пост, чтобы увидеть, где Данте подменяет понятие и немного ошибается. Первый тезис. Стандартные здания не сочетаются с кастомными, аниме-скины выглядят нелепо на стоковой карте. Разделим на части этот тезис и, во-первых, проблема несочетаемости — это вопрос дизайна и стиля конкретного проекта, в нашем случае Аризоны, а не недостаток самого сампа или Сан-Андреаса как платформы. Если команда проекта ставит нические футуристичные аниме-небоскребы посреди ЛС, ЛВ или СФ, это выглядит чужеродно не из-за старой графики, а из-за отсутствия какого-то художественного визуального единства вообще всего. Во-вторых, утверждение про аниме-скины. Сюрприз, но новая графика не сделает аниме-скин более уместным. Да, а еще напомню, на Аризоне существуют скины из Майнкрафта, скины из Роблокса и других вселенных, которые, очевидно, будут неуместны даже при наличии новой графики, ведь это стилизованные модели конкретно под то место, откуда они и были взяты. Забегу немножко вперед, утверждение Данте, проект перерос самп, разбивается о простой факт. Смешение Майнкрафта, Роблокса, аниме и GTA в одной куче — это не перерастание, это отсутствие, как я уже говорил, единой художественной концепции. Это просто солянка, каша, где собрали просто все, что было в свободном доступе и что интересно современным детишкам. Новая графика такую концепцию не спасет, а только сделает ее более абсурдной. Также, если проект перерос самп, то почему он еще работает с помощью сампа? Почему он находится на сампе? Да, я уже слышу ор зомбированных шкалеров о том, что Аризона на OpenMP, но, во-первых, это просто нахупственные вещи, а во-вторых, поговорим об этом чуть позже. Так вот, настоящее перерастание — это уход полностью, так сказать, на свои технологии, как это делали крупные проекты не только в сампе, да. Например, когда-то Days начинался как мод для Arma 2, теперь это две отдельные игры. И пока Аризона работает через самп, пока она запускается через GTA San Andreas, она остается его частью, ухоженной с помощью модов, но все еще частью. Далее тезис о том, что на самп РП низкий онлайн из-за того, что сам самп мало кому интересен. Здесь Данте, как мне кажется, путает причину и следствие, либо перекладывает ответственность конкретно самп РП на абсолютно весь самп.
ведь низкий онлайн на конкретном сервере, это может быть даже и не сам ProPay, даже не сам, чаще всего связано с внутренними проблемами как раз таки этого конкретного сервера. Например, тупыми платьерами-админами, токсичным комьюнити и так далее. Давайте вообще вспомним историю сам ProPay, и я, наверное, даже не смогу вспомнить ни единого периода времени, когда сам ProPay не срали бы за то, что разрабы на него забили. Это говорили во времена Капона и во времена ухода Павла СГА 15-го сервера, да, когда ходили слухи о том, что Дони и Фази продали проект. И говорят сегодня, когда почти все ютуберы ушли оттуда. То есть это проблема конкретно сам ProPay. Ведь у кого-нибудь Volvo таких проблем нет. И в пике онлайн 600-700 человек. Да, это не заоблачные 25 аризоновских 1000 ФК фармил, но вообще-то я уже писал о том, что цифродрочество это не очень хорошо. И даже упоминал это в одном из последних видео на ютубе. Но если вы где-нибудь встретите такого аризоновского цифродрочера, то можете просто ему сказать, что на Black Rush онлайн больше. Я вам гарантирую, что у него всполыхнет жопа. Пользуйтесь. Но вернемся к Данте, и утверждение сам мало кому интересен. Опровергается статистика других серверов, которую Аризона плееры даже не захотят искать, потому что кроме Аризоны они ничего не видят. Но эти проекты держат стабильный онлайн, независимо от его количества. И эти сервера все еще используют стоковую графику Сан-Андреаса. Люди приходят туда не за картинкой, а за общением. И, иногда, конечно, за ролевой игрой. Я просто хочу сказать, что если онлайн упал у конкретного проекта, это не смерть всего сампа. И что же у нас получается по итогу? А по итогу у нас то, что ютубер Данте пытается выдать маркетинговые улучшения за спасение проекта и списывает падение интереса к какому-то конкретному проекту на строение всей платформы. Но на самом деле реальность такова, что сам жив и будет жить до тех пор, пока есть люди, готовые играть, не обращая внимания на квадратные модели и текстуры. А новая графика — это просто косметика, которая не лечит проблемы всей Аризоны. Напомню, видео вроде Вальдемара была вставка, где Стас Мейсон сказал, что в этом году у команды Аризоны самая приоритетная цель — это как раз-таки введение вот этой новой графики. То есть, понимаете, да, не существует больше других проблем. Проблем с оптимизацией у Аризоны никогда не было. И именно поэтому надо в срочном порядке вводить новую графику, ведь иначе Аризона умрет, так же, как и сам ProPay. Ведь сам ProPay же умер именно из-за того, что у него не было новой пиздатой Fortnite графики. Правильно, ведь так, да? Даже? Ладно, если в целом смотреть на эти заявления Данте, то я уже кидал в ТГ разные тиктоки, где сам ютуберы защищают новую графику на Аризоне. Мы немного обсуждали ролик Вальдемара про это же. И мне реально кажется, что у них просто есть какое-то ТЗ, которое они отрабатывают, чтобы получить ЗП в этом месяце. У них просто всегда одинаковые какие-то тейки и слова. Я посмотрел почти все видосы вот такой защиты новой графики от сам ютуберов и составил примерное ТЗ, такое вот, которое, возможно, они и выполняли. И первый пункт этого ТЗ — обязательно упомянуть, что сам это старая пропёрленная 20-летняя игра с квадратной графикой, чтобы убедить людей в необходимости новой графики. Второй пункт — показать нейрофотки новой графики, чтобы, не знаю, чтобы прощупать почву, наверное, хз. Кстати, какая же путаница произошла с авторством этих нейрофоток? То их сделал Лыся, то их сделал Дапа. Имена расходятся, и лично я буду считать, что их сделал Стас Мейсон и просто разослал всем вместе с ТЗ. И третий пункт ТЗ — сказать, что графика не Fortnite, а Borderlands. Как будто это кардинально меняет ситуацию. Вот сами посмотрите те тиктоки, которые я скидывал в ТГ, и просто сравните их, и вы помимо одинакового монтажа услышите абсолютно одинаковый сценарий всех, просто рассказанный разными словами и, наверное, немного приправленный своим мнением у каждого сам ютубера. Хотя я сомневаюсь, что у аризоновских ютуберов оно вообще есть. После просмотра вот этих всех защитных роликов от сам ютуберов складывается мнение, что у них просто есть какая-то одинаковая риторика, и они ее постоянно пропагандируют. И иногда эта риторика принимает еще более странные формы, да, когда кое-кто из медийных защитников проекта начинает называть всех несогласных динозаврами или даунами. Это выглядит не как обсуждение новой фишки, новой графики, а как банальное подавление неудобных мнений. А в какой-то момент такие ролики начинают напоминать не анализ новой графики, а лишь защиту корпоративной линии Аризоны. Но ведь после первых тизеров многие игроки действительно обратили внимание на то, что визуально эта графика начинает напоминать стерильный мультяшный стиль. Что-то между Fortnite и Definitive версией GTA San Andreas, которые, к слову, на релизе тоже довольно жестко критиковали за графику. Проблема не в самом факте обновления графики. Многие старые игроки, включая меня, действительно устали от угловатых моделей текстур 20-летней давности. Но
Но у GTA San Andreas есть одна важная особенность. У игры сформировался собственный визуальный язык. Я говорю о разных цветовых палитрах городов, характере освещения, особенности текстуры 2004 года. Все это создает атмосферу, которая даже спустя десятилетия ощущается цельной. Сообщество Сампа, кстати, пришло к этому пониманию довольно давно. Примерно с середины 2010-х годов из моды начали постепенно уходить вычурные HD-сборки скинов от Вадоса, Цехуды и хромированные длинные диглы. Люди начали обращаться к более аккуратным решениям, к низкополигональным моделям, которые органично вписываются в стиль оригинальной игры и никак ее не нарушают. В те же годы в FLRP-сообществе начала активно развиваться культура скинмейкерства. Ее формировали люди, которые как раз-таки ненавидели просто все, что связано с HD в Сампе. Они создавали новые модели, новые скины так, чтобы они сохраняли атмосферу оригинала. Из этой среды вышло много талантливых скинмейкеров, которые либо до сих пор делают скины для Сампа, либо же они уже работают в 3D уже за пределами Сампа. Либо же они стали послушными песиками Аризоны. Поэтому, когда игроки говорят, что новая графика начинает превращать мир GTA San Andreas в какой-то глянцевый мультфильм, это не каприз от даунов и динозавров, это мнение людей, которые действительно хорошо понимают, как работает атмосфера этой игры. И вообще в последние годы вокруг Аризоны все чаще звучит одна и та же формулировка, мол, это уже не Самп. Ее пропагандируют аризоновские блогеры, ее начинают повторять игроки, ее аккуратно подхватывают представители проекта. И со временем она начинает звучать так, будто это установленный факт. Но если на минуту отложить риторику и посмотреть на ситуацию с холодной головой, становится видно, речь идет не столько о технологии, сколько о том, как эту технологию подают. Потому что техническая реальность остается довольно простой. Аризона по-прежнему стоит на базе Сампа, который, сюрприз, является модом, сетевым модом для GTA San Andreas. Игровой мир, физика, машины, объекты, анимация — все это продолжает работать внутри движка GTA San Andreas, а сетевая синхронизация игроков работает с помощью Сампа. И пока эта основа остается неизменной, утверждение о том, что проект уже не Самп, выглядит не как технический факт, а лишь как удобная формулировка. И именно здесь начинается вопрос уважения к корням. История Сампа формировалась почти 20 лет. Это десятки, если не сотни серверов. Это тысячи игроков, бесконечные эксперименты с игровыми механиками, все эти РП-штуки, экономики, фракции, какие-то ролевые системы. Все это появилось постепенно благодаря огромному количеству людей, которые годами пытались заставить старый движок GTA San Andreas делать то, для чего он изначально никогда не задумывался. На этом фоне особенно странно звучит риторика, когда Аризона начинает дистанцироваться от среды, из которой она и выросла. Когда руководство проекта и связанные с ним медийные лица говорят: мы уже не Самп, или дают понять, что им не хочется ассоциироваться со старой игрой. Это неизбежно выглядит как попытка аккуратно забыть, на чем все это было построено. Отдельную роль здесь играют медиа вокруг проекта, наши любимые самп-ютуберы. Как мы уже разобрались, многие из них регулярно повторяют одни и те же формулировки про новый движок, новую графику, новую эпоху, new era. И проблема не в том, что блогеры хвалят проект. Точнее, проблема не только в этом, а проблема еще в том, что эта риторика почти никогда не сопровождается честным разговором о технологической основе проекта. В результате у новой аудитории формируется довольно удобная картина, будто перед ними почти отдельная игра, а не сервер внутри старого мультиплеера. И, конечно, удобна эта картина только для руководства Аризоны, потому что если игрок начинает воспринимать сервер как самостоятельный продукт, автоматически исчезает контекст, исчезает вопрос о том, откуда взялось вообще это душное РП, откуда взялись те или иные системы и механики, и откуда взялась вообще сама возможность существования такого проекта, как Аризона. Исчезает связь между предыдущими поколениями проектов и игроков, и остается только бренд Arizona Games. И следующий акт этой эпохальной истории — разговоры о собственном движке. Формулировка действительно звучит громко и внушительно, но если разобрать ее технически, то картина опять же становится гораздо спокойнее. Настоящий игровой движок вроде Unreal, Unity или того же RenderWare — это система, которая управляет физикой, рендерингом, поведением объектов, анимацией, обработкой мира, в общем, всем, что есть в игре. И создание такого движка — это годы работы большой команды прогеров. В случае проектов на базе Сампа обычно происходит нечто другое. Берется клиент Сампа, к нему добавляются дополнительные какие-то библиотеки, моды, переписываются интерфейсы, интегрируются какие-то графические приколы. В общем, создается собственный лаунчер. Получается более контролируемая и кастомизируемая для разработчиков сборка игры. Но это все та же игра, тот же движок и тот же фундамент.
Можно, конечно, в пример привести и Black Rush. Там тоже активно говорят о собственном движке, но мои старые подписчики из ТГ и из ТикТока, наверное, уже поняли, о чем сейчас буду говорить. Я уже подробно разбирал собственный движок Black Rush, и на практике под этим термином скрывалась переработанная версия движка GTA Vice City, реконструированная благодаря проекту Revise. Этот проект представлял собой результат обратной разработки оригинального движка Rockstar времен Vice City, возможно, немного осовремененную его версию. Он распространялся как открытый код на GitHub и позволял запускать игру на современных платформах. И проблема в том, что Black Rush, являясь коммерческим проектом, начала использовать этот код, называя его собственным движком. Формально это может быть сильно переработанная версия, но по сути речь все равно идет о модификации существующего движка, а не о создании новой технологии с нуля. Фундамент почти не меняется, это все та же архитектура старых игр Rockstar, просто пересобранная и упакованная в более новую современную оболочку. Тот же мир, те же системы, тот же принцип работы движка. И именно поэтому я как-то скептически отношусь к заявлениям о новом движке на Аризоне. И история с новой графикой на Аризоне развивается примерно в этом же направлении. Разработчики уже говорили, что ее можно будет отключить, и для человека, который хоть раз устанавливал моды для GTA San Andreas, это довольно прозрачная деталь. Если графику можно выключить, значит речь идет о каком-то графическом слое, то есть ENB, Color Mode, Time Cycle, ретекстур, ремоделинг, если можно так назвать, которые накладываются поверх самой GTA. То есть это визуальный мод, а не новая архитектура рендеринга. И я достаточно долго думал над всеми этими вопросами, и в конечном итоге у меня закрался такой вопрос, на самом деле логичный вопрос. Если Аризона действительно хочет перестать быть частью Сампа, почему бы ей просто не создать собственный мультиплеер? И ответ довольно прагматичный. Самп — это огромный пласт готовой инфраструктуры, синхронизация игроков, машин, объектов, обработка сетевых пакетов, базовый античит, взаимодействие клиента и сервера. Все это уже решено Калкором и командой и отлажено за годы существования Сампа. Написать собственный мультиплеер для GTA San Andreas означает фактически создать новый мультиплеерный движок, который должен работать с закрытым кодом старой игры. Это, возможно, рискованно, это, возможно, дорого, и это абсолютно точно сложно, тем более для команды Аризоны. Ведь напомню вам про 2000 слотов на Аризоне, о которых до сих пор нету. Я уже это где-то упоминал, и, как говорится, для чего вообще пересаживали людей на лаунчер? Непонятно. Бедный Смоук Ривера и его превьюшки. И тем временем Black Rush с 1300 слотов, где 1300 это просто порог, после которого начинается очередь, то есть на сервере могут спокойно сидеть более 1300 игроков. Ну ладно, вернемся к теме. И иногда можно услышать аргумент, что Аризона работает не на Сампе, а на OpenMP, но на самом деле OpenMP создавался именно для того, чтобы сохранить эту же экосистему Сампа. Он совместим со скриптами Сампа. OpenMP использует те же принципы работы серверов и ту же архитектуру синхронизации, то есть это буквально однокусственные вещи, как я и говорил. Для игрока разница между ними практически незаметна. И вот здесь возникает главный парадокс всей этой истории. С одной стороны, проекту выгодно говорить, что он уже вышел за рамки старого мультиплеера. Это звучит масштабно и современно. А с другой стороны, его технологическая основа по-прежнему глубоко связана с GTA San Andreas и Сампом. И поэтому фраза «это уже не Самп» в конечном итоге оказывается не техническим утверждением, а лишь удобной медийной маркетинговой формулировкой. Формулировкой, которую активно повторяют блогеры вокруг проекта и которая выгодно поддерживает самому проекту. Она помогает создавать образ самостоятельной игры и постепенно стирать связь с тем самым старым мультиплеером, из которого это все и выросло. И проблема в том, что вместе с этой связью стирается память о тех людях, которые эту сцену и создавали. А без этой памяти разговоры о новой эпохе начинают звучать не как развитие, а как попытка переписать историю, как попытка сделать вид, что предыдущей истории просто не было. Но главная идея этого видео на самом деле проста. Мод остается модом, пока он зависит от оригинальной игры. Собственные лаунчеры, патчи, улучшения графики делают проект удобнее и привлекательнее, но не превращают его в отдельную игру. Ведь чтобы стать полноценной игрой, проект должен иметь собственный клиент, дистрибутив и лицензионные ресурсы, которые не требуют исходной игры. Всем спасибо, всем пока.